É o <laughs> Бокс как вид спорта возник в 688 году до нашей эры. Именно в это время кулачные бои были включены в программу античных Олимпийских игр. Родиной современного бокса считается Англия, поэтому для отличия этого единоборства от разных национальных разновидностей используется термин английский бокс. Я расскажу вам 10 интересных фактов об этом виде спорта. Разные археологические находки свидетельствуют о том, что кулачные бои с участием не только бойцов, но и зрителей были известны около 7000 лет назад. Боксировать в перчатках спортсмены начали в 16 веке нашей эры. Официальные правила современного бокса были разработаны в 1867 году Джоном Грегхэмом Чемберсом, членом любительского атлетического клуба. Автора материально поддержал маркиз Куинсбери Джон Шолто Дуглас, и с тех пор свод правил начали ассоциировать с его именем. В 19 веке бокс как вид спорта не был законным, и только в начале 20 века при поддержке промоутеров бокс приобрел законный статус, а вскоре появились различные институты, которые регулировали проведение спортивных состязаний. В 1904 году бокс снова приобрел статус олимпийского вида спорта. Первым чемпионом мира тогда стал Джон Салливан. Современный бокс бывает профессиональным, полупрофессиональным и любительским. В любительском боксерском поединке есть система подсчета очков. Бой состоит из трех раундов, а спортсмены обязательно надевают шлем. В полупрофессиональном боксе спортсменам разрешается зарабатывать деньги, но спортсмены могут участвовать в олимпийских играх. Бои в профессиональном боксе состоят из 10-12 раундов, шлемы не используют и спортсмены соревнуются за денежные призы. В 1999 году состоялся первый в мире официальный поединок между боксером-мужчиной и боксером-женщиной. Примечательно, что победила женщина. Рокки Марчиано – американский профессиональный боксер и чемпион мира в тяжелом весе. Это единственный боксер-тяжеловес, который ни разу не потерпел поражения за 49 проведенных боев. Абсолютным чемпионом мира в боксе может быть объявлен тот боксер, который в своем виде бокса завоюет три из четырех существующих чемпионских поясов. Современные чемпионские пояса изготавливаются из натуральной кожи и украшаются позолотой с полудрагоценной Камнями. Шах-бокс новый вид спорта, появившийся в 2003 году. Он представляет собой смесь бокса и шахмат. Поочередно в 11 раундов спортсмены пытаются одержать победу над противником. Четные раунды происходят на ринге, а нечетные за шахматным столом. Победа присуждается тому, кто либо поставил шахматной партии мат, либо нокаутировал противника на ринге. Участники также разделяются по весовым категориям. Самый высокий гонорар за всю историю профессионального бокса 35 миллионов долларов получил американский боксер Майк Тайсон, который был не только абсолютным чемпионом мира в тяжелом весе, но и дважды рекордсменом книги рекордов Гиннесса.